Так, доброго дня всім. Ну хочу сказати ранку вибачаюсь. Поговорю про футбол. Вчора було багато матчей. Ліги Чемпіонів. Второй кваліфікаційний раунд. Динамо Київ поговорю. Про матчі, які будуть завтра. Ліга Європи, Ліга Конференції. Завтра будуть топ важніші матчі. О сетки общей поговорю. И сразу же хочу вам сказать. Вышел хороший фильм. ну, с русской озвучкой, я не знаю, может автодубляж есть, кто слушает только украинский, то попробуйте на украинском. Это про Бобби Робсона, шикарный фильм, документалка, топ уровня, и там Гвардиола все играют, снимаются, дают интервью, как он начинал карьеру, ну, человек величайший, добился <coughs> топ успехов. Он Как игрок очень долго играл в английской лиге, там в 50-х-60-х. Потом с Ипсвичем 5-рубльным Ипсвичем выиграл Кубок Англии. Суперкубок Англии. Выиграл Кубок Уефа. Ну, это мега достижения было. Потом начал тренировать другие кубы. Спорту выигрывал два... Я по памяти говорю, два раза чемпионат Португалии, Кубок брал. Потом э, выигрывал он Кубок, Супер Кубок и Кубок Кубков с Барселоной. И его после этого феноменального сезона уволили. Долго тренировал 5 сезонов Тоттенхэм, который поднял до Лиги Чемпионов. Ну его потом уволили, он же был пожилой. И раз пять лечился от рака. Рак его доканал. Он перед смертью собрал деньги и построил онкоцентр для лечения рака, он считается один из лучших в мире. Рассказывается о его методах, он очень был ну, широкой души человек. Он нашел, вырастил Мауриния. Первый контракт, когда был в Барселоне, Барселона не хотела нанимать Мауринья. Он сказал, я буду со своей зарплатой ему платить. Ну это глыба для Мауриния, Боби Бобби Робсон. Блин, с кем же он еще? Ну сейчас секунду возьму паузу продолжаю, все не помню. С ПСВ он выиграл два раза чемпионат 91-92. И сборная Англия, при нем была она, помните, это Гарри Линнекер, вот эти все пацаны, Питер Шилтон на воротах, потом Пол Гаскоин, Газа. И, ну, это считалось самое лучшее за всю историю сборной Англии, которая, ну, да, сейчас англичане добились больших успехов, но Крису Одды играли это прикольный футбол. И Их только эта подлая рука Марадона тогда остановила, когда он рукой забросил на Кубке Мира. И он выиграл. Ну так, в принципе, заканчивал он уже в, в Тоттенхэме. Великий чудак. Мои аплодисменты. Вечная память этому великому человеку. Так. Хамруд, спартан с э, динамо киев игра меня разочаровала динамо киев э, играли они очень слабый футбол обрезались не было сбалансированности между линиями э, были провалы ермолин к этому обрезался чуть не привез Михавка почистил были пожары кто там на воротах у нас там нищерет да ну, а в целом, так как низкий уровень этого мальтийского клуба, то Динамо Киев как бы забили свои мячи. Ванат, Буяльский и в самом конце Волошин замкнул дальнюю штангу. Выиграли 3-0, но это ни о чем. Если они войдут в группу Лиги Чемпионов, то свершится чудо. Игра меня откровенно расстроила. Я там чуть послушал Цыганника, ну он там, ну, у меня жопа слиплась. Ну, цыганок, канале цыганок, это что, ну, мои табуретки. <свят> Хорошо, они молодцы, на правильном шляху. Ну, да, да. Угу. Я да это слушал, вот это таке, они там хвалили сильно шахтер, я сказал, давайте сверим часы э, после игры с Бешикташем. Даже первый, даже первый. Так, по вчерашним матчам. Куб Скайрат 2-0. Ну, Кайрат туда сколько денег не вкладывает, все равно жопа. Казахский футбол. Кайрата Мата в советское время был неплохой клуб. Я не помню там уже этих игроков, лидеров Кайрата. Ну, хорошие игроки были. У нас не прииграл. Эдуард Сон с Кайрата. <клёх> Толковый парень. Ну, сейчас. Потом этот был у нас. Яровенко, он, по-моему, с Казахстана приехал. Так, ну а Варыш, ну Ференс 1-2 выиграл, сильная команда на под более высокие цели. Линкольн, Цвернозвезда Звезда 0-1, ну Цвернозвезда Звезда дальше идет. Будет еще ответные матч, но ну уже это видно. Копенгаген, Дрита 2-0, ну Копенгаген сильная команда, они втягиваются в сезон, они еще сильнее будут играть. Виктория Сервет 0-1, <кхм> Виктория Пыльзень, ну разочаровали они меня. Это конечно сенсация. РФШ Мальмы проиграл 1-4. Ну, я ожидал от РФШ более прыти больше. Ну, Мальмы, в принципе, в том сезоне неплохо так скакали. Они хорошо работают на африканском рынке. Это фишка Мальмы. Пафос Тель-Алив 1-1. Я думаю, дальше пройдет Макабит тель Поэтому нам надо будет изучать игру Макабит Тель-Алив. Они будут против Киева играть. Я так, я так ну, читал. Шкендия ФКСБ 1-0. Ну, Шкендия удивила. ФКСБ толковая команда удивила. Ну, я думаю, там ФКСБ на выезде, ну, дома э -э, закроют тему Слован Зринский 4-0. Ну, тут ожидаемо. лег Познание Брейдаблик 7-1. Ну, этот Брейдаблик, ну, пойми, что это такое. <coughs> Риека Удогорец 0-0. Ну, я думаю, Удагорцу будет, ну, в в Болгарии тяжеловато. Хорваты они себя продают, могут поупираться. самая лучшая пара, которая была вчера, это рейнджерс Панатинайкос 2-0 выиграл Рейнджерс. Но это серьезная заявка на победу. Панатинайкос раньше были гранды европейского футбола. Ну еще во времена САБа, когда тренер был. 90-е. Сейчас что-то они не взлетают. У них есть Кипиш внутри Греции, ну а так, в принципе. Ну, еще кое-какие новости вам расскажу. Бран Red Зальцбург. Это завтра будет. Я думаю, Red Bull пройдет по сумме двух матчей. И Шелбурн Карабах. Ну, Карабах сильная команда, поэтому, я думаю, Карабах по сумме двух матчей пройдет. Карабах это выставочная команда. Что порадовало у Киевлян, это линия атаки, но линию атаки. Но упустили не 3-4 момента. Надо было забивать. Реализация низкая. Но на фоне. Ну, там обрезки были у этого ну, мальтийского клуба. На фоне слабой команды они выглядели крайне слабо. Я не хочу критиковать, хочу похвалить, но не могу. Лига Европы завтра. Первые матчи банник Легия Варшава. Ну, Легия Варшава фаворит, но я думаю, банник у себя дома поупирается. Шериф Утрехт. Ну, шериф когда гремел. Мега команда, да, была. Верни Дуб наш Юрий тренировал. С Реалом играли на равных. Я думаю, ближе к ничьи. Левский София Брага. Ну, будет тяжелый матч, но я думаю, Брага 1-2 выиграет. Метюант Хайберниан. Я думаю, Митюант 1-0 минимально. Цели Аек Варнака. Ну, цели толковая команда. Они себя в том сезоне хорошо показали. Сейчас начало сезона, они все втягиваются. Поэтому будет какая-то трудная победа 2-1. Андерлехт Хеккен. Тандерлехт. Явная победа. ЧФР, Куш, Угана. Я думаю, по сути, в двух матчах выиграет Угана. А в Куже будет битва. Потому что румыны не всегда, в принципе, ну, дома нормально играют. Шахтер, Донецк, Бешикташ. Ага, ну ты перескочил, я извиняюсь. Перескочил. Ну интернет такой. Так, Бешихта, Шахтер, Донецк. Э, а, Угана будет шефером играть дома. Ну, я думаю, выиграет дома 2-1, 2-0. Бешикташ, Шахтер, Донецк. Я думаю, Бешикташ выиграет завтра 2-0. <coughs> так, Лига конференции. Там тоже наши команды будут играть. Сейчас загружу. Интернет что-то такой тут слабый. Так, завтра, завтра. Оно как открывается, а потом перескакивает. Так, и сегодня будет команда, да? Вчера играла Балкани и Флориана 4-2. Ну, пойми, что она такое. Зиря Хайдук сегодня. Да Хайдук выиграет. Хотя и на выезде. Левадия Сабу Тартава. Не, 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 не скажу. Сильки Борка Сильки выиграет. Нью Сейнс Диферданш них нафиг. Олимпия Любляна Интер, а Интер какой пойми. И Олимпия Любляна минимально выиграет. Но я думаю, это ж не Интер этот. <связать>, <связать>. <связать> Миланский. <связать> так. Будучность сами не скажу. Астана Зимбру я думаю, выиграет Астана минимально. 1-0, 2-1. А может 3-1. Атлетик с Динамо Сити. Не скажу. Пайде Аик. Э -э, ну их нафиг. Пюник э -э, ну Это получается армяне с румы и с венграми. Проходим мимо. Сент -э Джозеф Шемрак Роверс. Проходим мимо. Арарат Армения Университет Акуш. Не знаю. Арда Хик не скажу меня интересуют наши команды их просто тут много Русенбург-Банга, Русенбург 2-0 Жальгерис-Линфельд надеюсь Жальгерис выиграет 2-1 Ильвес-Азе Азе выиграет на выезде у Ильвеса гаррис академия Пушкаша. трудно сказать они просто слабые команды, трудно что-то вообще поговорить. Хиберняне, Спартак, Спартак Тернава, ну их нафиг. А кто бы Спарта Прага, Спарта Прага, либо ничья, либо выиграет Спарта Прага. Куана, Жальгерис, Валюр, дальше, Викин Хоппер, дальше. Н Нови, Пазар, Янгиония Белосток, Янгиония Белосток выиграет. Рига против Дива выиграет. Рига 2-0. Все деньги туда. Амония Торпеда. Фиг его знает. Петрокуб Сабах. Петрокуб победит. Полеся Житомир Санта Колома. По Житомир 2-0. Первая будет победа по Александрия Партизан. Его буду смотреть. Партизан это Белградский. Парти... Александрия продала все. Даже трусы свои продала. Они как вот этот команда, в которой играют этот, за все распродали. Да его знает. Если будет ничья, то это будет чудо. Александрия, партизан по сумме двух матчей не пройдет. Хамар, Брю, Шар Леруа, не знаю. Черное море, Истанбул, Башак, Шехир. Ну, наверное, или ничья, либо победа Истанбула. Вадус, Даганон, Мимо, Аек, Афины, ХПЛ, БР, Шива. Аек победит 2-0. Торпеда, Белас, Макаби, Хайфа, ну их не знаю. Вараджан, Санта-Клара, ну в баню. Кошице, Неман Гродна, Кошице победит. Раднички, Косвик, ну их нафиг. Пакшмарибор <coughs> Марибор. Надеюсь. Э, так, Лазня, Вікінгур проходим. Думаю, Мейера может в Викингбург выиграть, даже на выезде. Сутьеска, Бейтар, не знаю, Вардар, Вазана, мимо. Аустрия, Спайри, Аустрия 2-0. Троксван, Брандбю, наверное, выиграет на выезде. Данди Юнайтед, Ту, Ура, Штрассен, Уна, Штрассен, мимо. Динамо, Минск, Эгенатия, Эг, не знаю. Сент-Патрикс, калью. Вот я для чого читаю? Скажу дальше. Не знаю. Де, дечич Рапит. ніча мінімум. либо Рапит виграє. Сараєва Университаде проходим мимо раков Жилина. Э, не знаю. Уарна Пришвина. Я к хочу сказати. Вот э, почему нужен этот турнир? Вот вы, молодой бизнесмен, где-то стоите под 15 лямов. Решили раскрытие свою командочку. Вот для вас этот турнир. набраться европейского опыта, себя показать, может кого-то продать, может в группу зайти дерзнуть, заработать миллионов пять. Вот для этого вот этот турнир нужен. И вот как читаешь, хочется язык сломать. Так, по телеге сейчас возьму паузу. Продолжаю. Меня радует покупки две Манчестер Юнайтед. За 150 миллионов евро купили Брианом Бемо и Матеуса Кунья. Оба игроки толковые, нападение супер. То приобретения. От Манчестера жду побед в следующем сезоне. Илья Забарный хочет перейти для ПСЖ. Там, в общем, владелец, ну, исполнительный директор ПСЖ от Катарис ведет сейчас прямые переговоры. Виктор Дьокариш станет игроком арсенала в ближайшие дни. 63,5 миллиона плюс 10 миллионов бонусов. Ну, достойный игрок, уважение топ. Кристиан Шевченко подписал профессиональный контракт с Уотфордом. Один плюс один. Но ну, он а слепа звезд не хватает. Мальчик добрый. Желаю ему всего хорошего. Папу я его не люблю, критикую, а ребенок при чем? Порадовал металлист 1925. В товарняке победил Боруссию Менхетвадбах с Бундеслиги. Мои аплодисменты. Так, ну и заканчивая в Добик взял новый номер девятку. А под одиннадцатым номером будет играть с правом выкупа Ивана Фергюсона из Брайтона. С АПЛ идет в Рому. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Всех обнимаю.